Занятия йогой помогли мне бросить курить. Благодаря йоге я похудела на 4 килограмма за месяц. И у меня появилась выдержка. В моей жизни произошла такая трагедия. Я попала в аварию. В общем, у меня было все перелома. Когда я восстановилась, я решила встать в свой организм, идя в йогу. И попробовав себя в йоге, я поняла, что мой организм даже на большее, чем до аварии. Меня зовут Оксана. Я решила попробовать йогу из любопытства. Но позанимавшись полгода, я стала намного увереннее в себе. Мне кажется, что ничто не может меня вывести из себя. Первоначально попробовать йогу я хотела чисто для того, чтобы занять свой досуг. И уже третий год, я не, знаю, я не знаю, что бы я без нее делала. Она перешла из досуга уже в мою жизнь. Я начала заниматься йогой и почувствовала, что тело мое стало сильнее, укрепились мышцы, суставы. Очень довольна и всем рекомендую. Приходите.